Добрый день, Дэнни. Команда э, Ливерпуля, точнее команда Ливерпуля, так как там заранее. Лар, В общем, в гости ехать придется на берега Мерсесайда. Итальянской команды путь не близкий. Да. Вот, и в прошлом сезоне, я помню, встреча завершилась довольно-таки неожиданно для команды Катанзара, потому что Ливерпуль наказал mm -hmm. за самоуверенность итальянцев. Ну, команды обе друг друга хорошо знают. Я думаю, что матч будет интересный. Предпочтение мне кому-то сложно отдать. Думаю, ну, Италия? будет ничья. Думаю, что 1 -1. один. 1 1-1. Все? <кхем> ну, несмотря на то, что Итальянский футбол сейчас в не очень хорошем состоянии, английский mm -hmm. наоборот на подъеме. Mm -hmm. В этой паре, мне кажется, что все-таки фавориты итальянцы. Потому что несмотря на общий упадок итальянского футбола, команда Катанзара mm -hmm. последние годы демонстрирует прогресс. Mm -hmm. Неуклонный, постоянный, но прогресс. Mm -hmm. Поэтому поставлю на рахунок 2-1 в пользу Катанзара. А вот спасибо, Костян. А я с твоей стороны самый рахунок 2 1, я... Йоу, ты принял. что то так сейчас покажу против. Аркада подол. Аркада подол. Старошил Лиги играет против новичка. По-моему, угу. тут все понятно. Несмотря на амбициозность подола и, в принципе, неплохой состав, думаю, что в этой паре шансов у них немного. Уверенная победа Аркады 4-1. Я с чем -то абсолютно согласен. Я думаю, даже я бы сказал, что Аркада выиграет, может быть, 5-1. А шансов подола я вижу немного, потому что, если вспомнить еще первый тур, с кем играет Аркада, наверное, они будут по-спортивному очень злые, настроены. И обычно такие, с такими командами... Новичками Аркада играет очень сильно, потому что они все опытные и я думаю, будет очень тяжело, поэтому 5-1 явный фаворит Аркада. 5-1? Да. Ничего себе. Окей, а я поставлю 3-2. Вот так вот. Арсенал 17.64 анализуватиме гру команды Optima Farm. Ну, значит, все мы помним, что в прошлом сезоне, если я не ошибаюсь, по-моему, также Жребий свело этих команд, по-моему, во втором туре. Кстати, когда вы играли там прощальный матч, то есть, <с. да, сначала был прощальный матч, а потом э... а -а -а. дебильный матч. Они, Рай. их свел Жребий, во втором туре, Арсенал выиграл, э преподнес сенсацию, Арсенал выиграл, по-моему, 1-0, вот. И опять же, в начале сезона Арсенал настроен, у них э и порох не отсырел, и пушки чищены, все у них все хорошо. Команда в настроении, они да шутят, они смеются, задание выполнено успешно. Все да. вот. в вот ВВС, военно-воздушные силы. А Optima farm. ну, им нужно подтверждать класс, подтверждать свои претензии на чемпионство. Вот, волей-неволей им нужно <coughs> обязательно выигрывать. Другой результат, это не совсем то. Я думаю, что арсенал сможет. А, навязать свою игру Optimal Farm, словить их на контратаке, выиграть 1-0 и сделать такую мини-сенсацию. Окей. Okay. Костя. Uh, не соглашусь с Александром. 1-0. Да-да. Ты а. что, Костян? С Саньком. Саньок. Не согласен с тобой. Костян. Все-таки я считаю, что в этой паре есть явный фаворит. Как и в предыдущей паре, команда Optima Farm гораздо сильнее. У них на каждой позиции, наверное, исполнитель играет посильнее, чем у Канониров. Вот. Не знаю за счет чего арсенал выиграет, разве что за счет стечения обстоятельств, там, характера. Угу. Вот. Но все равно, думаю, Optima Farm дожмет. И выиграет, если не крупно, то, ну, то уверенно. 2-0. Костя, ну домашние стены. Не помогут. Нет. Один на один скажу я, и мы идем дальше. И заключается команда у нас дали Каштан и моё любимое СНБ. И давай начнем с тебя. Что ты скажешь про эту парочку? Ну что я хочу сказать. Интересная пара. Команда Каштан, она такая довольно парадоксальная. Довольно парадоксальный коллектив. Они теряют очки очень часто с аутсайдерами, но бывает, порой играют неплохо с лидерами, проскакивают в них. А СНВ тоже порой бывает необъяснимо, влетает кому-то, то есть пара непредсказуемая. И быть может все что угодно, как крупная ничья, так и выигрыш, что одной, что второй команды. Но я рискну и поставлю, наверное, на каштан. Ничего себе. Який рахунок? Рахунок будет 3-2 13-2, да? 3 два. Сань, давай! Жги! Каштан <и> СНВ Ну, насколько я знаю и тут Каштан имеют дружественные отношения со СНВ, они общаются вот опять же, игра будет корректная, вот. будут жать руки до игры, после, во время 2-2 зіграю и поедут по домові. Ось так. А я вважаю, що команда СНВ виграє з рахунком 2-1. Ну і останній а, матч цього туру це будуть команди СССР та ШР. Ось так ось. Значить, а... Что касается последней пары, второго тура, mm -hmm. я м, испытываю какие-то сомнения, что ну, команда Шер начинает сезон с минус шести очками. Может она вообще этот сезон и не начнет. Ну, не факт. Mm -hmm. Да, может быть так, что они не станут играть. А в таком случае mm -hmm. СССР может получить три очка mm -hmm. и воспользоваться тем, что жребий был для них очень удобен. Их свел с командой, которая в сезон пока никак не хочет входить. И говорю, может ко второму туру и не войти. Если же все же команда ШАР будет играть, то, то, я не вижу особо никаких шансов. Ну разница просто колоссальная. Но Повторю, у меня может, большие сомнения, что Шайер выйдет на первый тур, а если их даже вот после, после первого тура они не выйдут, их снимут, на второй тур не факт, что какая-то команда успеет заявиться и СЛ получит 3 очка. Техническую победу. Ну я вот так думаю, такое себе развитие событий вижу. 3-0. 3-0. Техническая победа СССР. Я вот так думаю. Ну, Ну, шер поки не подають признаком слухай, слухай, життя. Сухай, слухай, ну по чому-то. Слухай, це доволі таки <кх> цікаво, тому що я теж думав е, написати технічку. Я перепрошую тому, що ну, знаєте, я просто знаю команду Шер трохи, вони дуже амбіційні і чого захотять вони після того, що вони там щось не дуже хочуть починати сезон, а тут ще мінус шість, і вони махнуть рукою, скажуть, так, мінус шість, там вже взагалі нема чого, настрою немає. Я просто не дуже верю, что мы побачим эту команду. Uh -huh. Ну, Бубасева я, Но, я побачу, побачу. Костян. Костян? Костян, ты что? Ты знаешь, Санек, э, слухами земля помнится. И вот э, мне вот недавно сказали, что у Шатаро Ставелли новый организатор. Ага. И вроде бы mm -hmm. хотят играть. И будут играть. Вот. А при таких раскладах они, как ты понимаешь, наверное, явный фаворит. Ну, при таких, да. Ну ты же молчал. Ты, ну, что, ты, же, ты же не говорил. Вин Прухов, Вин Прухов, хотите сделать так. Родители в детстве меня учили не перебивать. Вот. Поэтому я теперь внимательно выслушал, а теперь... Он на толерантность просто. Вот. Поэтому Зря, костя. надеюсь, что во втором туре они все-таки будут играть. Потому что команда интересная, хороший футбол показывает. И игра состоится. И... победа Шатаров Стагуэля Уверенная. Счетом 3-0. 3-0. Счета в реставраторе. А я все-таки поставлю 3-0 техничку команде СССР. Ну, то есть, она преимущественная. Это просто Шер не придет. Знаете, что будем радовать? Да не придет. <свят> и... <Напомни>. и... все. Мне шкода, но Костяна нашего <свят> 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 Это проверенная информация, <свят> <за> Ну... <ним. свят> Побачимо, ми в другому турі побачимо Де, да, наскільки, наскільки інтерв'ю? На півас! На півас! Забьемся! Ніякого пива, Ми граємо в футбол! Здоровий спосіб добре, життя! Добре. На Кока-Колу! На Кока-Колу. Ніяку рекламу! Добре! Хлопці! На компот. Хотів сказати. На, компот. На компот. щось хотів сказати, і з Другі. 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 Ти хочеш теж забитись? <реш> Ні. <реш> компот хочеш а, виграти. Давай не на компот, на расческу. Набор расчесок. Не я не хочу. <соспорядок> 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 Добро, э вот хлопцы. же. подвели Анонс письма к анонсу. Закончила я команду. Сысертошая. Ще будемо говорити ще вболівальникам то вже. Можем, ж... Можемо, можемо посидіти її на нас подивиться і скажуть, які чудові хлопці. Та я я думаю, що Якщо ми вже зізнали, що ми просто будемо сидіти мовчки, то нас просто вибухнуть. А... Окей, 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 окей. Ну, ну що сказати? Ну, що сказати, прощай, ну, прощальні, москвичі. Ти тут саме розговорчивий. Ви, зі своєї сторони, можете побажати усім, тому що це пештури. Команди тільки будуть входити, бажати хорошої погоди. Ми ж першому тиждень тому вже бажали. Бажали, бажали. Тому не бажаємо вам нічого. Не будемо нічого бажати. Просто скажемо вам до побачення. Хай щастить. Нехай переможе кращий. Переможе кращий. І красивий. І красивий. Дякую. <реш> Дякую. Ось так. Давай костей.